Всем привет! Это Company of Heroes, 2, І И, кто знает, это игра про Вторую мировую войну. И тут есть фракции... Ой, на жаль, СССР, Вермахт, американцы, немецкий корпус и Вермахт. І моя, як моя найулюблена фракція це американці. Тому що вона більше всього мені подобається. Ми будемо грати іменно зараз за американців. Ну, будемо зараз грати 2 на 2. Тому що один на один не хочу із-за того, що. Ну, воно може бути швидко закінчиться, а 2 на 2 і подольше буде, і поцікавіше. Я буду грати в доктрину, авіадоктрину, тому що тут є. Моя любимая машина, которую можно э, поставить, считай, такую ПВО, пушку, которая очень быстро вбивает пехоту. Прям пехота там отлетает. Дальше ганеры, тут легкие, классные. Разведка, ну, то такое, конечно, она помогает, их что там есть пушка. Далее у нас э, самолет автоматный. Прикольна штука, тільки якось дорого до своєї ефективності, я її пробував, коли грав. ну таке собі. І Шерман, я його не отримав, просто я грав коли одну партію. Вийшла така жорстка підстава. Коли я почав цю поробити доктрину, я... у мене було ровно 9 поїнтів командира, якщо ще хто не знає, це. Ви Шитай... бачите ці номерки на кожній способності, це читає їх. Це ще за бали командирів. Там в бою, якщо ти дуже багато там сражаєшся, получаєш це топот для командирів. Ну от, і у мене було 9 там з половиною около е, того, і партія закінчується із-за того, що ми програли по поінтам. Це прям була така лиса подстава, я прям в шокі був. Також... Ну, у меня еще, кстати, стоит э, артиллерийская доктрина. У меня чего она стоит, я просто... По приколу она мне стоит, мне просто очень понравится, нравится артиллерия, а так она такая себе. Я... О, уже партия пришла. Неожиданно. Ну, я вообще обычно беру вот, вот всю авиацию, беру там одну еще вот всю доктрину с танком, и вот Через це я беру, хто знає, є доктрина штурмових Е, Класна доктрина, тому що там є артилерія игра, все таке, але, конечно, є свої мінуси Тому що там немає специалистов прям суперкрутої техніки, але є як є. О, два американца проти двох вермахтов. Прям цікаво буде Тільки я, старик, так довго загружаюсь. Так. У нього, от, бачите, вот это от штурмовыми штурмовими саперами. Тут танк якийсь є. Я, кстати, його ніколи не пробував, тому що він мені не подобається. Окей, так, пошли. А, м -м, пішли, пішли, пішли. Так, пішли оцю доктрину. Я вже давно не грав. Ну, як давно. Давно, коли правда давно, так я. Ну, я недавно засадню не грав. Так. Мы робимо две группы стрелков, а далі робим медмашину. Просто стрелки серьезно по три мне, пишу. Захватываю. пошли, пошли, Так, стрелки, стрелки. Окей, стрелки здесь. Пішли. Ух. Так, надіюсь, тут не буде никаких. Надіюсь це не буде якийсь олин е, вермах до снайпера, вот ці, то їхні снайпери, це якийсь піпець. І от я завжди знаю, що от прям от проти Вермохта грати, якщо він грає в цей олин. Ну я не знаю, це от прям нереально таке відчуття трохи. Я, конечно, з таким ніколи ще не зустрічався але. знаючи по словам, то там у всех попа поджигаете, когда он видит стратегию. Так, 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 так. так. Пошли сюда, пошли, пошли, пошли. Так, ты, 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 ты. Под укрытие, давай. Черт возьми, вас... черт. О, тупанул, вышел, вышел. Так, пришло Так, он вряд ли идет. вообще, ну, интересно, что ты, чувак, думаешь? Что пехота американцев худше, наоборот, лучше. Тут. Тут. А, тут лагерская позиция. Думаю, что мою группу начали так расстреливать. Не, это попа, это попа, это попа, это попка. Это дубка, это дубка. Так, давай. Так, ну вы давайте пока захватываете. Не. Да, конечно, центр у нас прям. Так, классно вышло захватить. Так, тут так. Надеюсь, тут у нас не будет никаких проблем. Але если тут я. Є не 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 нет, ты, даже не ты туда заходить. Ну жесть, эти дома вот прям как и жесть. Ну да да, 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 тяжело. Но зато ганерская позиция тут сюда то свалила. Мои что тут? Ну да, тяжело, тяжело. Разумею. А, -а, а, я думаю, чуть все помирают. Зато из-за все деточка будем этот этот солдат. Так, вначале вот я именно другу беру, Я на другую мені, в ця піхота мені більш подобається, ніж перший. Так, а тачка БМВ. Давай. Давай, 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 давай. У от саме смішне, солдати не помирають в групі толком. А по більшій части все помирає, ну, типу, самі хпшки. Тут в центрі якийсь махач. Так, всі отхилились. Пішли, пішли, пішли. Ну там одна група не супер сильно хорошо отхилилась. Норм? Ні, норм, норм, норм. А это что мне не показывает, я запереживал, что забув включить. А хитрый. У мене хилиться. А свою тачку, не А, не, не у нее закатит. У мене вопрос, а як тут же помер один солдат? Типу. Это типу, яка логіка? Що вы Я таке осуждаю? Вы тільки що бачили, що зробила? Не, ну так это попка против таких гагнерских позиций играть. Я ненавижу таких гравців, которые просто берут ...кліпають гагнерские позиции по 1 миллион раз. А потім ты на ни черта ничего не можешь сделать, потому что вся твоя пехота подавлена. Так, ну у меня сейчас свой будет гагнер. Сейчас буду нормально давить. Пошли точку захватывать. Так ты, пацаны, вы пішли сюда е, в домике, на кого нема, да? Ні-ні-ні, никого -ні -ні, нема. Так, пішли захватувати. Так, пішли нашому, поможем тут. Ти ганнеры, наверное, сами, да, у них же гагнеры є. Пішли, поможем нашому братану. Тут він сам спрайтся. Так, пішли на ми базу. Так, підхилися. тут подхилился. Тут, тут, тут. Я тебе куплю, тут пихати, сюда. Тут, тут, тут точно не кто. Да это вы тут трохи подстреляете, давайте. О, все. Это будет ему пипец. Ганер сейчас его нормально вструхнет. Так, так, так. Ну хорошо, хоть выбили с хаты. Так, тут саперы пошли, Давайте Вот тут пиди домой чтобы другая тебя группа даже могла подстрелять трохи. Все, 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 все. Ну, все. Э, саперам треба валить, потому что тут... Ну, конечно, цей ганер вот прям тащит на... Ценится точка? Що, перепутал? Жесть! Мы на той позиции проиграем. Так, вы, обоє. Идите сюда, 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 сюда. Там убивайте. У перша йде. Д. Черт, черт. Блин, стыгрыт ФП. Как его там звать? Блин, стгрит ФПК, а это плод. Це погано. Це дуже погано, так. Так, вы валите, потому что вам сейчас буду пипец. Ну, хорошо, мы еще его ранили нормально, в принципе. Ну нет, это сож, сож, сож... Ай, жесть. Не-не-не, это, это уже плохо, это уже плохо. Я ненавижу тут всю тачку. Бро, ну, ну ты же тупорылый, бро. А, это мои! Тяжело. Я просто что-то забыл... О, икс, базука, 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 давай. Мне зараз потребна базука по стопудово. Ну так. Конечно, у нас тяжело, я только что тупанул, отра... потратил. Так да как вы так быстро бывает, жесть. Ну, вот такие ганеры все читерские. Ну, за ты бы ничего на черта не ну, можешь сделать, бы уже отнимают минус группу. Конечно, блин, минус потери одной группы солдат, это прям обидненько трохи. Хиль, да? Хиль. Ну, базука Е, базука Е, ту машинку мы один раз бахнем. Ну, зато у нас, дивись, выровнялось все. Да, лотя машина продолжает нам попки поджигать. Пишли, пацаны, пешлы. Вот, найголовніше, что я не потеряв больше важливейшую пехоту. Я бы хотел потерял, потерял вот, типа, был такого отряда стрелков, то было бы А так, то моя потеря, то такое. Жесть. РПГшник, давай, ба. Да. Бахнули. Так, ты вали. Ты тоже вали. Ну, как пипец. Просто тут такое, такое подавливание, что ты, типа, давай пехота, тупо, типа, типа, просто за 30 секунд все, уже в нокауте. Типа, ты ничего на ни черта не можешь сделать. Покупаем сердце, мне зараз потребно. Пушка появилась, хорошо. Тяжело, конечно, тяжело. Я даже не знаю, что нам требует быть. Но, ну, точно с пушкой это хорошая да? идея, потому что она... О, наконец-то, да. Все, поехал. Так, теперь у нас ема наша машина. Поехали. Все. Зараз ей прокачка да закинчится и все. Будет имба. Ишли. И сюда, бро. Так. Тут ганерская позиция, помятаю. Я на туп... Да блин, как низок не повезло жесть. Нет, это попка уже отряду. Тё, ты нам уже задолбав, отряд ганнеров. Ты бы не просто запарив меня. тут понял? Ты запарил меня. Так, ты. Вы все. Ну, класс. О, Ганер вообще вздыхают там. Класс. Вот вам так вермахт. Вот вам так вермахт. Надеюсь, да тут зараз на прида какая-то пушка, яка они просто зараз в все Да, все, эквируется хорошо. Так. Вы. Вы, вы, вы. Да, вы. Вот покупайте здесь. Пишлы. Так, давай. Машина пришла. Машина пришла. Машина пишет. Поехала. Так, поехала. Влетаем, давай. Не, минус тачка БМВ. Не, валим, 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 А как так вышло мое питание? Ты что, была пушка? Просто у меня питание... Ну, а как так вышло? Давай просто разглядеть кого Мне просто цікаво, а як так вийшло, что я потерял все? Ну а мене він вбив? Я він не быв вбив? вбив тут пушку монопытанию. Ну как як як він мне тут вбив пушку? Окей, как щеп тут была пуш пушка артиллерийская? Але тут вообще ни черта ничего нема. Для меня это будет секретик. У все, окей, заказываем пехоту. Вы все братаны пришли. Ну мы начинаем что-то про. А, во, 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 все, окей. Тогда, тогда бы испытание, потому что я показалось мне читерски, что на чего он обидно было. Так, блин, позиция. Не, ну тут без машины на чего он конечно. Тут без тут без машины попка буде, але мені Шерман важливіший зараз. Якщо а если... А если... не, будет плохо. Нет, ну да, конечно, ну. На черта надо забыть, конечно. Димед что-то тут теж так и по неразумеешь, какая попка. А, у него доктрина артиллерийская. А Когда честно, я на супер рад. Я наоборот только огорчен больше. Так. Нет, дороговато. Не смогу еще. Такой. Хильтесь. Э -э. Ну, Шерман, стойки, ну да, дороговато как-то. Вы, вы, пацаны, идите сюда. Мы, мы зараз тут будем бобить. Так, давай, командор, берем. Так, о! Идеальное место, чтобы взрывать. О, супер, супер, давайте, падайте, бомбы. О, да, бейби, давай, давай, давай. Отступай, а тут сейчас будет папа. О, это прям взрывы имбо. Ну вот так. Ну так треба бомбить сопротивника твоего. Так, вы пишли, мы пишли. Так, наш Димит вообще молодца. Держится. Ну, пушку, я еще нас отсадил, ну, то есть было бы хорошо. Ну, но, ну, нема идеальных графтив, я разумеется. Так, надеюсь, тут нема сегодня. Так, и нема. все, тогда пошли. Вот зря я значит, сюда, ведь сюда увешёл, конечно. Не, это плохо, это плохо, это плохо. Сюда идет. Не, это попка, он садился. О, о, давай, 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 давай. Ну, это вот, как так? Ну, что пехота его бессмертная. Вообще, американская пехота должна быть сильнейшим. Да, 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 пошли, пошли, пошли. Да, минус группа. Пишлы, пришли, давай. Стрел, давай. Конечно, тут с этих пулеметов так валят, что попка. Прям самый лучший залышилось. Да, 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 окей. Валим, мы. тут пехота ушла. Не, ну тут, тут уже вряд ли они уйдут вместе. Ну, мы, в принципе, якось выигрываем, в принципе, але... да, конечно, поинты желать лучшего. Я даже вряд ли до Шермана дойду. Не, мы одну, одну захватили. Але, типа, на сколько часу то тут вот прям наиважливейше, да, ведьма? Мы... Окей. Я класснее автоматы. Все пошли. Она прям вообще пехота жестко. Мне подрибный Шерман. Просто тут бачит, у него не РПГ. О, -о, -о. Типа пацаны пришли. Нет, тут им зараз буду погануться, я точно знаю. Дайте. Не, зараз тут пушки, конечно, жестко наши расстреливают. Дайте, дайте, давайте, заберем, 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 заберем. Не, обидненько. Але хоть, хоть ранили жестко. Панцирь же. Не, ну вы издеваетесь. Пошли, пошли. Он и. РПГ. Сейчас давайте. Влетай, влетай, влетай. Давай. Влетай, ну, ребят, бро. Влетай, бро. Влетай. Давай, базукой. Давай, давай, давай. Да, влетела. Хорошо, влетела. Сразу же такая подмоха. Так, тут давай. Ганерская позиция, давай. Забираем, забираем, забираем. Тут, кстати, можно попробовать Шермана Назара забрать. Да, это, давай это, давай-то, давай это, давай. Блин, блин, блин. Не-не-не, надо валить, надо валить. О, нет, 100, 100 point ремейнинг. Це моя самая неулюбимая фраза Company of Heroes. О, да! Шо? Подожди. Чекайте. Да! Тяжелый танк. ой ой, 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 ой е. давайте бахнем. Просто тут розумієте, як тут десь прям гагнерские позиции з попку прям поджай... поджигали. А тут нема таких гагнерских позицій, как бачите. Що ви робите? Питання у От Що ви робите? Ти. А. В следующий раз треба вооружать нормально. Или. А кто взяв? А, тут ти, ти, хто на чрта? Взяли одні і теж. От мені не подобається в of Heroes одна річ дивна. Типу. Є один прикол такий? Якщо піхота бере, типу, автомат от другий, вона не може взяти. А от друга піхота, ну, типу, тут такий варіант, що та піхота, яка вже вооружена, якийсь автомат, він не може поміняти оружие. Це бесит. А якщо, типу, ти хочеш як ігри отряду нове вооруження, щоб стати сильніше. ну, типу, якщо візьме той, який мав, він не міняє, ну тут просто така проблема є. Бомбер, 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 бомбер. Вот, вот смотри на всю попу ты, срака, Я ненавижу цей танк всей душой. Але... Да, конечно, уже поинтов нема. Тут такая... Не! Чувак! на питание вины издевается вин издевается он серьезно его не ранил нормально пушку взять пушку взять да. пушку думаю пушку думаю треба взять так выйдите у вас я то нема, а меня питание вот нельзя сюда бахнуть Вот самый идиотский отряд. Так, ты вали. Ты тоже вали, ты тоже вали. Серьезно, получится забрать пушку? Так, танк, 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 танк. Танк, танк. Ты. Выходь, бро. Шерман. Да! Супер! Пушку вышло забрать. Это наиболовнейшее. Так, ты иди. И вооружили их. Так, ты, иди. Иди вот сюда, вот так, осаджусь, вот так. Так, норм? Давай, пушка. Пушка-колотушка, давай. Вставай. тут буде плохо, плохо, кому хто приїде приедет здесь. Тут буде йому, погано ему. Погано. ой ой Ой-ой-ой. Так, бахнули, бахнули. Не. Погано бахнули. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. попало, давай, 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 давай да, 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 давай, бахни хоть. Ну забери. Да. Да. Ну да, потери, конечно, танка. Что ты за Шерман рил, Я его получил. Я вообще первый раз с Шерман Вать. А что ты, так тупанул, бро? Тупанул, бро. Блин, у тебя пушка прям не спасла житья. Так, спасла, ну хоть дала шансы якось. Ах, мид, ад, Ну, просто я потерял их на танк, как и был дороже вообще. Не. Пока давай не будем проиграть. Ну, пацану хоть убери дома. А, да, да, на тебя под домом прям. Так, вставай. Ты, вы все. Так, пришло. Пехоту жестко так тут прессуем. Ой-ой-ой-ой-ой. не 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 валим, валим, валим. Пушка, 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 давай. Давай, стреляй. Стреляй, бро! Стреляй. Ой-ой-ой. Быстро-быстро, быстро, быстро, быстро. да, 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 да. Попка, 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 попка. Так, вывалить, вывалить, вывалить. Так, пушка, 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 давай. Да, влетела, влетела. Второй бомбер, попка. Да, ну тут мы уже проиграли, это понятно. Алло, хоть классно в бой. Прям пушки тут прям затащили. Прям пушка вообще. Имба. Что? Не. Да, конечно, обидненько немного. Програли мы, але. Як на як. Просто а там сзади такой на фоне жесткая бомбежка. Кьют де матч. Реплей мне дуже сподобався. Мне вот прям реплей зашел в Я его, наверное, сохраню. Ну, матчап, конечно, я вообще в шоці. Я думав, матч буде такий, ну, такий себе. Але. А тут прям вообще пушка за... затащила, коли вбила тот пансер четвертий. Ну, она там і тот бомбер нормально пробила. Ну так, да, ну, я просто очень тупо ну, тот танк отдав. Очень тупо. Я вообще не понимаю, як я його отдав, на чому я його там отдав. На артилерії, наверное. Е, ну, я не знаю даже. Ну, як повезло, що ту пушка. пушку забрав. Тому що мій дімат якось тупо з этой пушки. О, да, дивіться, от прямо ця пушка прямо тут стоїть. Прям заслужено тут стоїть, як по мені, тому що. Ну, пушки з такої партії дуже рідко приходять. вот так, отаке от відео. Дякую, що ви подивилися його до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Пишіть в коментарях, і пишіть в коментарях, чи вам сподобався кампанія Firus, чи хочете його ви більше. І з вами був Стенгей Україн, і пока!